Мы ее собрали, машина работает сейчас в тестовом режиме, мы поставили ее в тесте на короткую программу Super 40. Как у нас она себя вела до этого? До этого, в общем-то, у нас компрессор включался, она вроде бы начинала работать, и все, после этого что происходило? После этого она сбрасывала время и останавливалась. Сейчас этого нет, догоним с тестовой тряпочкой внутри ее до конца. Посмотрим, что у нас получилось. Но мне кажется, что все получится.